Привет всем, народ! С вами, как обычно, Антон. Дети всегда удивляют родителей своей смекалкой и серьезными продуманными фразами с выражениями. Однако на этом их потенциал даже близко не заканчивается. Они уже в малом возрасте при должной подготовке со стороны старших могут делать умопомрачительные трюки на оффроуд тачках. И с грязью высотой в машинку справляться, и трюки с полетами делать, и быстро гонять. Короче, вы поняли, они всемогущие. И сегодня я вам это докажу. Ну а пока я не начал, проверьте лайк с подпиской на канал и не забудьте о колокольчике. Это сильно помогает в продвижении роликов и позволяет вам первыми узнавать о новых. Сделали? А также не забывайте про конкурс в конце видео на 1000 рублей. И мы начинаем. Чемпион Слотс, найди и забери На этом 5000 видео рублей. молодой пацан в одиночестве